Также хотели показать после уже установки теплоаккумулирующих вставок. Тут есть заслонка, которая регулирует работу этого самого бокса в печи, конвекционного бокса. Вот так это выглядит. То есть можно приглушить, можно открыть, можно приглушить. Это с задней части печи находится. То есть, если, допустим, у вас уже в помещении достаточно жарко, чтобы оставить теплоаккумулирующую вставку на ночь, можно вот закрыть полностью, потом ночью, допустим, открыть, и она начнет отдавать тепло. На протяжении нескольких часов, в совокупности до 12-14 часов печь будет отдавать тепло.